Для того, чтобы согреться зимой, приготовим грибной суп. На ночь замачиваем грибы 55 грамм и перловку. В сухом виде на одну порцию перловку берем 3 столовые ложки. Теперь приступаем к готовке. Ставим вариться перловку до полуготовности. Грибы достаем из воды, но воду не выливаем, ее мы будем использовать потом для супа. Процеживаем через ситечко, чтобы убрать лишнюю грязь. Грибы нарезаем на небольшие кусочки, чтобы помещались в столовую ложку. Нарезаем одну луковицу на небольшие кусочки, квадратики, кубики. Морковь натираем на терке крупной, либо нарезаем мелкими кубиками. Разогреваем сковороду с маслом и ставим обжариваться грибы. Когда грибы размягчатся на сковородке, добавляем морковь. Также добавляем нарезанный лук. Мы добавляем 1 столовую ложку сливочного масла. Когда перловка наполовину готова, добавляем туда морковь и грибы. Когда мы добавляем к перловке морковь и грибы, после этого добавляем жидкость от грибов. Варим минут 5, снимая пенку. Нарезаем 5-6 штук мелкого картофеля, также на кубики. Потом добавляем сырой картофель. Варим до готовности картошки. Перед тем, как включать плиту и убирать с огня, в кастрюлю добавляем лавровый лист и накрываем кастрюлю крышкой. Теперь снимаем кастрюлю с огня и снимаем лавровый лист. Лавровый лист должен находиться в кастрюле минут 5-10. Но если вам нравится запах и вкус лаврового листа, то можно его оставить в кастрюле. Получается наваристый, вкусный и ароматный суп. Можно подавать к столу со сметаной и хлебом. Приятного аппетита!